Всем привет! Нами были изготовлены проушины под 12 анкер из нержавейки, из стройки и 4-миллиметровой нержавейки. Для сравнения, вентовская проушина на 3 тонны, тоже по 12 анкер, так вот выглядит. Первый испытуемый проушина 3 мм нержавейка. Вот наша проушина. Значит, видно, что начала деформироваться по крепежному отверстию. В итоге порвалась там, где и должна была порваться. Испытуемый номер 2. Проушина нержавейка 4 мм. Нагрузка в 3700, то есть лебедка через пресс-паст присоединена. Начала деформироваться пластина из 6-ки чернухи. Ну и 4-ка нержавейка, вот она выпрямилась. Пробуем натянуть еще немножко. Посмотрим, что выдержит пластина или проушина. В общем, при попытке нагрузить второй раз, проушина показала 4100, и по графику нагрузка начала падать. То есть кто-то из них начал поддаваться. И я так понимаю, что начала поддаваться 6-ка, вот эта вот пластина. Потому что она вот она начала деформироваться, изгибаться. То есть в какой-то момент она потянется и лопнет. Но мне кажется, это и так неплохой показатель. Но если кто-то захочет зрелище, напишите, что вы хотите зрелище, и я сделаю пластину потолще. Ну и порвем, я думаю, ее, эту проушину. А так, 4-ка на 4 тонны, 400. И это ее, можно сказать, не предел. 3-ка и 4-ка из нержавейки показали довольно хорошие результаты. Но в дальнейшем хочется, наверное, порвать 4-ку и показать на самом деле, сколько она выдержит, какая у нее будет максимальная нагрузка.
А на этом пока все. Всем спасибо.